Всем привет, меня зовут Кирилл, добро пожаловать на канал Kirill's English. Before I forget, хочу сказать огромное спасибо всем, кто прокомментировал, пожелал мне удачи под последним видео, где я рассказывал про то, что откинулся, так сказать, из университета. Очень много было добрых слов сказано, очень много, честно, не ожидал. Спасибо всем огромное. В этом видео мы с вами поговорим про слово «социальные сети», научимся говорить по-английски, и я покажу вам на примерах полезные предложения, как вы можете у людей спрашивать их социальные сети и рассказывать про то, что вы постите или постите в социальных сетях. Пользуясь случаем, хочу напомнить, кстати, про свои социальные сети. You can find me on Instagram. My handle is Kirill's_English, or my username is Kirill's_English, both for Instagram and Telegram. Также хочу напомнить, что есть места в разговорном клубе. Также, если вы хотите индивидуальные занятия со мной, есть форма, которую вы можете заполнить. Ссылка на эту форму, на Google документ, находится в описании под этим видео. Social media. What is it? It's a group of websites or apps that people use for several reasons. To talk to friends and family, to share pictures and videos with friends and family or people, subscribers, followers, to follow news, celebrities, or trends, or to join groups or meet new people. What do you use social media for? What are the examples of social media? Facebook, YouTube, WhatsApp, Telegram, Snapchat, TikTok, Twitter. Is social media plural or singular? Очень интересный вопрос. Тему к данному видео мне подсказал один из Reels, который я увидел в Instagram, где кроме fake news не было ничего полезного, к сожалению. И я даже сделал репост этой истории, где я написал, как правильно вообще в современном английском языке в разговорной речи используется это слово и к какому числу, единственному или множественному оно принадлежит. Но, к сожалению, долго это сторис не прожило. Походу, меня автор этого стори забанил, и вместе с этим ушли все мои комментарии. Вы знаете, что вот это media, medium, это все латинские слова. Слово media, несмотря на то, что оно латинских корней, я вам хочу сказать так. Когда люди говорят social media, для них это что-то одно. Несмотря на то, что это media, казалось бы. То есть, в современном everyday English, people say social media is harmful, for example. Or social media has upsides and downsides. У социальных сетей есть свои преимущества и недостатки. Обращаю ваше внимание, по-русски мы говорим соцсети, социальные сети, по-английски нет вот этого соц, сокращения есть social, и это не network, а social media. Facebook is a social media. Instagram is a social media. И здесь артикль стоит а, потому что мы подразумеваем одну какую-то. Как с людьми разговаривать? Например, вы встречаетесь, у вас какой-нибудь networking or mixer at a party, и вам интересно у человека спросить, а вы вообще в соцсетях есть? Прежде чем вы будете спрашивать Instagram или Snapchat или TikTok, нужно спросить, можно вернее спросить, есть ли человек в соцсетях? Are you on social media? Предлог on подразумевает то, что мы когда смотрим, это все происходит на экране, literally, on your screen, и может быть поэтому говорят on social media, но запоминайте предлог on. Можно также спросить по-другому, можно сказать, do you use social media? Do you use social media? Вы пользуетесь соцсетями? И после этого можно переходить к конкретике. Например, are you on Instagram? Are you on Twitter? Are you on TikTok? Вы есть на Инстаграме, Твиттере, ТикТоке? По-другому спросим. Do you have Instagram? Do you have TikTok? Спросим еще по-другому, более нейтрально. Can I follow you on Instagram? Как бы недвусмысленно намекаем. Давайте. Can I get your Instagram? И человек вам дает свой handle, называется, то, что вы пишете после add. It's called a username or handle. People don't usually say handle. They might say username more often, but that's just my experience. Your experience could be different. Когда вы хотите сказать, что вы подписаны на какого-то человека, вы можете сказать I follow this doctor, or I follow this dietitian. Я слежу за, я подписана. То есть обычно не говорят I'm subscribed. Вы можете сказать I'm subscribed to, кстати, там будет частица.
But more often and easier for you just to say I follow or I am following. Там выбираете время сами, большой разницы нет, только нюансы. Если вы хотите сказать, что вы больше не являетесь подписчиком кого-то, вы говорите I unfollowed this doctor. I unfollowed this doctor. Are you on WhatsApp by any chance? Do you have WhatsApp by any chance? Вы случайно не имеете WhatsApp? Или у вас нет случайно WhatsApp? Что делать, если у вас спросили Are you on social media? What's your Instagram or what's your Twitter or Facebook? What do you say if you're not on social media or if you don't want to share your social media with strangers? Можно сказать следующее. I try to stay off social media. I try to stay off social media. Я стараюсь не пользоваться социальными сетями, стараюсь держаться подальше. If you don't want to share, if you want to give your username, you could say something like, I don't really share my social accounts. I don't really share my social accounts. Я, не разглашаю информацию о своих соцсетях. Как рассказывать про то, когда вы что-то запостили, загрузили, история, либо это reels, или это shorts. Вы можете использовать глагол post. I posted a picture from my trip last night. I posted a picture from my trip last night. Я запостил, опубликовал фотку с путешествия вчера вечером. Did you see what I posted on Facebook? Ты вообще видел, что я там на Фейсбуке опубликовал? Can you tag me? Or can you untag me? Can you tag me? Знаете, когда add пишут, да, и отмечают вас. Отметь меня, пожалуйста, на фотке. Can you tag me? Can you untag me? Если вы отвечаете кому-нибудь на stories, например, комментируете что-то друзьям, celebrities, you can say, I replied to her story. I replied to her story. Частица to используется. Я ответил на чью-то историю. Если вы удалили или кто-то удалил историю Reels, вы можете сказать, they deleted their story. The story is unavailable because someone deleted their story. Кто-то удалил свою историю, поэтому она сейчас недоступна. Ну и, наконец, подходим к самому главному, когда мы тупо сидим и листаем этот Инстаграм вообще бесцельно, либо вам не спится, либо наоборот спится, а вы хотите полистать, посмотреть, затягивает. Как про это говорить? Будем использовать фразовый глагол scroll through. Scroll — это буквально листать. Through — это сквозь. Сверху вниз или снизу вверх. I was just scrolling through Instagram before bed. Например, кто-то спрашивает вас, Hey, what did you do last night? I called you, didn't pick up. Я звонил, ты трубку не взял. I was just scrolling before bed. Иногда я слышу, люди говорят, I was doom scrolling before bed. I was doom scrolling through Instagram. You could say something like, Hey, what are you doing? Wanna meet? I'm just browsing reels. Browsing. Глагол всем известный. Browsing. Скроллю. Browsing reels. Or I'm going through my old photos. Or I'm going through photos of my friends or ex, whoever. Смотрю старые фотки кого-то. I'm going through. Scroll through. Скроллить. Листать. Go through. Также мотать, листать. Или browse. То же самое. Выбирайте 3 глагола про одно и то же. Ну и давайте все-таки еще поговорим про слово feed. Feed — это то, что называют лентой. Instagram feed. What is it? It's the first page that you see when you go on Instagram. Like the posts, the pictures, the links, the ads. This is all your feed. My feed is so random. У меня всякая фигня. Там и спорт, и кошечки, собачки, и какие-то советы, и что-то обучающий какой-то контент. В общем, куча мала всякая. И я могу сказать, что my feed is absolutely random. Or her feed is full of gym selfies. No shade, no tea, but her feed is full of just gym selfies. Одни сплошные селфи со спортзала. We listen and we don't judge. Так же, как мы можем скроллить Instagram, I'm scrolling through Instagram. You could say something like, I'm scrolling through my feed, or I'm scrolling through this and that person's feed. То есть вы смотрите, что вообще на странице у человека. Это называется feed. И вы скроллите всю страницу. Все фотки хотите посмотреть, все рилсы хотите посмотреть. I'm scrolling through their feed. Если вы отправили кому-то какую-то интересную story, люди могут спросить, например, Where did you find this story? I loved it. And you might say something like, Oh, it's just popped up in my feed. It's just popped up in my feed. И здесь очень интересно, смотрите, а предлог уже поменялся. In my feed. Просто всплыло. Просто появилось.
You can also post something to your feed. И здесь частица to. So you post on Instagram, you post on Facebook, but if you specify that you posted it to your feed, not on your feed, to your feed. Потому что предлог частица to, помним, переводится как к. Движение к. То есть, напоминаю, когда вы говорите I go to school, технически это не в школу, а это к школе. И всегда, когда вы говорите go, swim, move, все глаголы движения, to, это всегда будет я двигаюсь, лечу, ползу, плыву к какой-либо цели, к чему-либо. I hope this mini lesson is practical for you and you'll use all these expressions in your everyday speech. Помните, если вы это не используете в речи, постоянно, consistently, систематично, периодично, you'll forget it. На сегодня это все. Меня зовут Кирилл. Я желаю всем отличных выходных. Пока.